отмечает десятую юбилейную вечеринку, и она проходит в Гудзон. Гудзон, я остаюсь. В этом году медиахолдинг Милеев отвечает 15 лет. За свои 15 лет, благодаря нашей программе «Променад», благодаря нашему журналу «Миллениум», благодаря нашему бизнес-клубу, Екатеринскому балу, у нас создался свой круг людей, своих партнеров, своих клиентов, которые хотят встречаться, которые хотят общаться, которые хотят взаимодействовать ну, по своим бизнес-встречем. Поэтому сегодня здесь собрались те, которые любят нас прежде всего, которые уважают наши мероприятия, которые хотят действительно найти свой круг и свое общение. Юбилейная незабываемая встреча «Миллениум Бизнес Клуба» не случайно прошла в бизнес-релакс отеле «Гудзон». Партнеры, артисты и гости комфортно себя чувствовали именно здесь. Ведь «Гудзон» – это незабываемое волшебное место. Как ты думаешь, нужно ли награждать людей, отмечать Леди года, бизнес года и тому подобные номинации? Люди, которые делают на сегодняшний день что-то для города, для нас с вами, уже как бы заслуживают уважения. Благодарность этим людям, в первую очередь. Мы всегда для них открыты, для их начинаний. И я считаю, что, конечно, нужно делать. Но нужно друг друга поддерживать, без этого никуда. был сильный, сильный своими мужчинами, женщинами, сильными людьми, талантами. В нашем городе есть масса талантливых людей, такие вот тусовки, они их объединяют. И как бы таким образом происходят новые знакомства, новые партнеры приходят. Настроение классное, потому что очень много интересных людей по поводу таланта. Я считаю, что любой талант и любые умения, они должны быть признаны. На весеннюю встречу участников «Миллениум Бизнес Клуба» были приглашены владельцы бизнеса и руководители компании для новых полезных знакомств. Лучшие из лучших были награждены. Татьяна дизайнер интерьера, она стала лидер года. Татьяна, мы поздравляем вас с этой номинацией. Что она значит для вас? Спасибо большое, очень приятно признание заказчиков, признание людей, с которыми мы работаем. Мы вкладываем душу в ваши интерьеры и стараемся так, чтобы вам было уютно, комфортно, функционально и мы работаем с душой. Главное, мы подчеркиваем свой статус, что мы лучшие на этом рынке, что юриспруденция – это наши, что мы профессионалы в своем деле, и люди нас поддерживают. Для нас действительно это очень много значит, признание людей, то есть в первую очередь, да, то, что наш бренд создал огромное впечатление на людей. Это вдохновляет, настраивает. Каждый раз думаешь, что нужно стремиться еще к какой-то цели что нужно еще чего-то добиться, достичь. Всегда успех приходит к тем, кто действительно с душой и сердцем относится к своему профессиональному занятию. Поэтому, конечно же, эти номинации, они всегда очень греют душу и мотивируют, мотивируют на новые подвиги успехи. Свою награду и признание от «Миллениум» получила компания «Инфосервис», которая занимается операциями с недвижимостью. Агентство недвижимости «Инфосервис» сегодня генеральный партнер мероприятия в «Гудзон». Для нас это мероприятие несколько новое. Пока мне все очень нравится, все очень интересно. Много знакомых лиц, даже не ожидал, что, так сказать, столько знакомых встретим. Надеюсь, что все-таки это положит начало каким-то новым бизнес-отношениям. Да, узнали много нового, много интересного. Партнеры, вечеринки в Гудзон. Дэвид, расскажи, какой автомобиль сегодня вы для нас представили? Абсолютно новый для компании Jaguar автомобиль. Это первый кроссовер, который был представлен когда-либо от Jaguar. Помимо того, что он хорошо себя ведет на дороге, на скорости, он себя хорошо чувствует на бездорожье в любых погодных и э, дорожных условиях, и он максимально комфортен и максимально э, драйвовый и быстрый. Нас сегодня пригласили представить благотворительную часть деятельности нашего общества. И я очень рада, что в наши непростые времена люди объединяются, люди дружат, люди общаются, люди устанавливают какие-то между собой социальные взаимодействия и готовы дружить и общаться не только ради взаимовыгоды, а ради того, чтобы делать этот мир лучше. В программе мероприятия, выставки, презентации, знакомства, шоу, программа, банкет новую, яркую и жизнерадостную коллекцию для всех гостей представил бутик «Колет», а обувь оригинального дизайна для моделей «Лучана Карвари». На вечеринке в Гудзон Fashion Group Калет представила 20 луков. Это весна-лето 2016. Тема. Что это за тема? Тема новых образов, новых трендов в коллекции весна-лето. Это пижамный стиль, это бударный стиль, платья комбинации, пижамы. Это пальто летнее, очень модное, которое любят наши клиенты. Показ от Калет и Луча на Карваре – это незаурядные фасоны, свежие цветовые решения, гламурные силуэты и, конечно, мировые тенденции моды. Мне очень нравится колет. А еще больше нравится Светлана Шевель, которая является владелицей. Калет. Она фанат своего дела, она ищет новые марки, она ищет новые лица, она ищет новые направления. Марина Наумец сегодня стала лидер года. Марина, я тебя поздравляю от всей души. К тому же вы сегодня являлись партнерами показа от «Калит Фэшн Групп». Спасибо за поздравление, но это прежде всего не моя награда, а награда всего коллектива, потому что без девочек не было бы и куража. сегодня за свой рокерский стиль я благодарю Fashion Group Калет. Рок-н-ролл жив!